Безумно вкусная лечо всего из двух ингредиентов. Нам понадобится 2 килограмма разноцветного болгарского перца и 2 килограмма спелых томатов. Овощи тщательно моем, перец очищаем от плодоножки и семян, нарезаем полосками и берем один острый перчик. Помидоры взбиваем блендером или пропускаем через мясорубку. Томатное пюре кипятим 20 минут. Затем добавляем перец, 40 грамм соли, 150 грамм сахара, 80 грамм растительного масла. Доводим до кипения, кипятим 15 минут и добавляем 100 грамм измельченного чеснока, 80 грамм яблочного уксуса. Перемешиваем, кипятим еще 5 минут. Разливаем по чистым банкам, стерилизуем, закручиваем крышки и переворачиваем.